Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Воронов Виктор Алексеевич, я лор-доктор, и сегодня я хотел с вами поговорить про храп. Ну, так случилось, как и все обычные люди, я тоже бываю в отпуске, ну, а в отпуске приходят разные мысли. Вот жены чаще всего больше внимания обращают на своих мужей, ну, с одной стороны, это очень хорошо, а с другой стороны, они замечают минимальные недостатки своей второй половины, такие как храп. Так вот, в 80% случаев храп является причиной патологии лор-органов. Какая же патология лор-органов может привести к храпу? Такая как искренно-носовая перегородка, кстати, травмы, либо врожденные причины, когда одну половину, либо обе половины носа в лежачем положении закладывает. Также может быть причиной вазомоторный ринит, вазососуды, моторика, нарушается моторика сосудов, нет оттока крови от носа, поэтому заложенный нос заставляет человека дышать ртом, а корень языка западает и начинает вибрировать. Также причиной может быть аллергические влияния, которые также приводят к заложенности носа, либо отеку мягкого неба. Ну, допустим, сезонная аллергия, сейчас летом, на северо-западе у нас цветет амброзия и медовица, на юге, ну, в большей степени действительно это амброзия, да, овсяница также может, ну, такие частые причины. У всех своя причина аллергии. Вот. Также причиной со стороны лор-органов могут быть какие-то изменения, какие-то дефекты, какие-то воспалительные процессы. Даже хронический танзелит может привести к храпу. Что касается других органов, то причиной может быть декомпенсация хронических заболеваний, декомпенсация сердечно-сосудистой системы, излишний набор веса приводит к храпу, поэтому пациентам мы рекомендуем снижать уровень веса и прежде чем соглашаться на какие-то оперативные вмешательства. А, Проблемы с сахарным диабетом, декомпенсация уровня сахара в крови тоже может быть причиной появления храпа. Храп появляется на высоте мигрени. Поэтому, дорогие мои, будьте внимательны к себе. В первую очередь, если вы заметили храп, стоит обратиться к лор-врачу и проанализировать свое состояние. Что из причин, конечно же, я перечислил вам не все причины, может привести к храпу. Как же можно попробовать воздействовать? Можно взять сосудосуживающие капли и закапать храпящему человеку в нос. Если храп у него уменьшится и прекратится, значит причиной храпа является нос. Конечно же, длительное время очень популярны были операции на мягком небе. Сейчас эти операции считаются обладающие низкой эффективностью. В основном мы все-таки оперируем нос, когда причиной проблемы является нос. Ну и ищем причину храпа в окружающих заболеваниях, анализируя анамнез пациента. А вам я желаю этим летом хорошо отдохнуть, получить удовольствие, несмотря на жаркую погоду, а иногда и дождливую, но тем не менее вам всем здоровья и приятного времяпровождения.